хорошо. Голодает. Иди погуляй, сынок. Ты свободен. Иди навстречу деньгам, сынок. Ух ты, бумажник. И в нем даже 50 баксов есть. Отлично. Эй, нет, только не это. Что же мне теперь делать? Нам нужно выбраться отсюда быстро. О, вот если бы Сэнди была с нами, она бы спасла нас. О, эй, может быть, нам пригодится это. Я недавно одолжил ее у Сэнди. Сейчас мы выберемся отсюда. Все замолчали. Эй, Сэнди, у меня твоя рация. Хочешь ее получить? Иди сюда. Сейчас придет. О, дай это мне. Сэнди, вызываю Сэнди. Дик, слушай, так это ты украл мою вторую рацию, Сквидвард? Что? Нет, я просто взял ее. Сэнди заперли в коробке. Сэнди. А помните тот день, когда мы с Сэнди поженились? Что? Вранье? Не может быть. О, Друзья, мы собрались сегодня, чтобы соединить эти два сердца узами вечной любви. Губка Боб, берешь ли ты Сэнди в свои законные жены? беру. А ты, Сэнди, берешь ли ты губку Боба в свои законные мужья? Конечно. Ну что ж, я объявляю вас губкой и белкой. Можете поцеловать невесту. Оу, этот стой! Худшая пьеса в моей жизни! Немыслимое безобразие! Безобразие какое! Уму непостижимо! Нет, кошмар! А это что, была пьеса? Что ж, детишки, в это самое время на нашем шоу мы с Губкой Бобом должны были смотреть старые записи и вырезанные сцены, и потом обсуждать их. Но он так и не приехал. И теперь я застрял в желудке у этого кита. Что ж, мы все равно заплатили за эфир, так что вот, смотрите. Редкие эпизоды и вырезанные сцены. Здравствуйте, ребята. Знаете, как любое произведение искусства, Губка Боб не появился ниоткуда. Сначала это была всего лишь идея. Затем он эволюционировал в примитивный набросок. И на пути становления той губки, которую мы все знаем и любим, его ждало множество изменений. Переделок и разделок. Эти изменения могли быть болезненными. Например, вы знали, что Губка Боб не с самого начала был главным героем? Не верится, я знаю. Посмотрите эти заглавные песни, и вы поймете, почему выбрали все-таки его. Вы готовы, дети? Да, капитан. Я не слышу. Так точно, капитан. Кто проживает на дне океана? Зеленый кальмарчик, малыш без изъяна. Кто побеждает всегда и везде? Следующий. Еще разок. Вы готовы, дети? Да, капитан. Я не слышу. Так точно, капитан. Кто проживает на дне океана? Нет! Еще разок. Вы готовы, дети? Да, капитан. Я не слышу! Так точно, капитан. Кто проживает на дне океана? Эй, наш славный малыш без изъяна.
Начинаем. Интересовалась мультипликацией. Уже пора вставать. Люблю я на работу ходить. Он любит на работу ходить. Бомба текла. Одна. Привет, Красный Краб! Люблю я на работу ходить. Он любит на работу ходить. Иди ко мне, зайка. Люблю я на работу ходить. Люблю ходить. Ах вы проклятые старые пленки. Привет, ребята. Привет, Петти Пират. Тысячи чертей! Что за чертовщина? Мы не отпраздновали 12-седьмую годовщину Красти Краба. Мы пропустили самую лучшую Витьку столетия. Все уже готовы сдаться. Да. Так. Сейчас и я тебя запишу в этот список сдающихся. А ты, Губка Боб? Нет, Патрик, я не буду сдаваться. О, я знаю. Давайте прольем прощальные слезы и скажем свои последние слова. Я заработал очень мало денег. Еще никто не умер от зависти ко мне. Мне пришлось рано встать этим утром. Ребята, нельзя сейчас сдаваться. Мы вместе в это вляпались и точно так же отсюда выберемся. Через холодильник? Нет, используя наши головы. Тебе удалось разработать план эвакуации. Нет, Придумал. знаю, как нам выбраться. Хорошо? Последний раз. Сейчас мы выберемся. Итак, готовы? О, боже! У нас все получилось! Деньги! Заходите, друзья! Не стоит так кричать! Идите скорее тратить свои денежки! А где мои покупатели? Они ушли? И забрали свои деньги? И все это мы пережили напрасно? Это было не напрасно, Сквидвард. Я целый день провел с лучшими друзьями. С тобой, Сквидвард. С тобой, Патрик. Чего И тебе? не забудем того, благодаря кому все это случилось. Мистер Крабс. Что может быть лучше? Деньги! О, Только не это, сейчас он опять будет петь. Красти Краб, о, Красти Краб, о, как люблю я Красти Краб. И крабсбургеры на гриле, и запах жира в декабре. О, Красти Краб, о, Краб. Ух ты. Нужно рассказать остальным. Я спросил, вы со мной, ребята? В таком случае, скорее все за крабсбургерами. Здесь никого нет. Красти Краб совсем пустой. Я выиграл. Формула крабсбургеров моя. Целых 12 лет я доставал ее. О, нет.
Раз уж я в настроении, тебе не сильно достанется. Ау! Ау! Ну вот, мягкой посадки, планктон! А знаете, не так уж это и плохо. Отсюда все кажутся такими маленькими муравьишками. Ой, на помощь! Остерегайся высоковольтных проводов! Позвольте открыть дверь для почетного посетителя. Ух ты, спасибо, мистер. Сегодня, наверное, мой счастливый день. Я нашел бумажник, и в нем было 50 баксов. Вот, бывают же совпадения. Я как раз такой сегодня потерял. Постой-ка минутку! Верни мой бумажник! Карманный воришка!